Приветствуем вас на очередном объекте. Сегодня у нас на демонстрации печь-камин Метабел Енисей с плитой. Две варочные поверхности здесь. Обзор на 3 стекла. Сейчас будем делать вот первую растопочку как раз. Дымоход здесь прямой, вертикальный. Будет подвесной потолок, поэтому опущен здесь потолочно-проходной узел на 7 сантиметров. Шиберная заслонка. В общем-то, все в принципе стандартно. Подиум из керамогранита, сзади тоже не горючий материал. Вот заказчик решил вот здесь поставить такой лист нержавейки 2 на метр. Ну и дальше он еще докупит, будет продлен. Ну что, посмотрим на тягу, посмотрим, как горит. Еще увидимся. Так, ну вот первая закладочка у нас пошла в дело. Разгорается, формируются первые угли в этой печи. Давайте попробуем. Ну вот пламя, здесь видно. Закроем полностью колосниковую регулировку нижнюю. Здесь дымохода 1, 2, 3, 4,5. Плюс здесь шибер, плюс до колосника, короче, около 5 там чем-то метров. Ну вот, огонь меньше стал. Теперь попробуем закрыть вот эти вот. Вот, он практически затухает. То есть, ну, чем хороши печи вот эти, которые производит Метабел, ну, они герметичны реально. Вот видите, какое медленное горение. Вот, увлекаться мы не будем, нам надо сейчас протопить ее хорошо, чтобы краска заполимеризовалась. Значит, начнет чуть-чуть дымить. Ну, вообще, конечно, регулируется она знатно. Так, верх не открыли. Нижняя. Ну да, дыма не чувствуется. Ну, то есть запаха нет. Угу. Ну, вот сейчас трубы нагреются, они еще пока, можно сказать, холодные, там порядка 120 градусов. Вот на шибере у нас сколько? 146 всего лишь. Даже комфорки 116. Еще маловато. Мы уже на крыше. Вот. Показываем, как вертикально вышел дымоход. Флешмастер. Труба из полимера. Фартук, дефлектор с ветрозащитой. Все загерметизировано. Черная флешка. Приходите к нам в салон. Улица Лебегова, 12Б в Минске. Подберем и вам печь. Подберем дымоход. До встречи.